Красноярске появилась интерактивная карта ремонтов дорог этого сезона. Ее опубликовали Центр управления регионом и мэрия. На схеме можно увидеть все улицы, которые будут реконструировать в этом году, и проверить заодно, попала ли в этот план дорога у вашего дома. Самые масштабные работы на левом берегу пройдут на Северном шоссе, Копылова и Становой. На правом это Лесопильщиков, Борисевича и самый протяженный участок на Семафорной. Всего на карте 59 отрезков, завершить работы на которых должны за этот благоустроительный сезон.